Нашу палату сегодня можно сравнить со сложным современным механизмом, я бы сказал суперкомпьютером, который в состоянии одновременно работать над целым комплексом государственных задач при этом на высоком профессиональном уровне. Таня, вашу палату сегодня можно порівняти хіба что с психликарной, какое керує я хворий хворый военный злочинець. Экономика же растет, нам же аэропортуют. Где растет? Разве не растет? А кто вам сказал, что она растет? С телевизора. Россия развивается, экономика растет. Ну вот с телевизора надо и спрашивать, где она растет, в каком месте. Так страна же такая богатая. Да, богатая, да она уже нищая стала. Нищеброды стали. Сидим вот 75 лет, а я сижу за копейку, чтобы заработать на хлеб. А пенсия? А пенсия на квартиру уходит, оплата коммунальных услуг. Вот и все. Лекарства и коммунальные услуги. А есть нечего. Вот и все. Чем она будет хорошая жизнь? Масло сливочное когда последний раскушали? Когда? Уже не помню когда. Сливочное. Оно же дорогое. 900 рублей килограмм. 1000 рублей килограмм. Не иди, сынок, все. Ну, не знаю, где-то же люди брали, фабрики работали. Все работало, а это сейчас не работает. А почему сейчас не работает? Наверное, новое правительство так решило. Малый бизнес очень душит налоги. А вы ИП? ИП, да. Какие первые трудности вы для вас? Большие налоги. Я уже ни во что не верю в этой стране. А что происходит? Кризис, война. Цены растут, зарплаты нет. Производство развивать. Сельское хозяйство умерло в Узденевском районе. Если... 140, сейчас 170 уже я ему сейчас скажу на минуточку, таблеточки. Там одні покупали за 900, а сейчас двісті. До слова після своєї чергової прямої лінії, яку Путін провів на цьому тижні, він більше схожий вже не на великого лідера, а на загнаного пацюка, який бачить, що корабель йде на дно, але нічого не може з цим зробити. Тож просто продовжує свою цинічну і нікчемну гру. Але давайте про все це по порядку і детальніше. Вітаю, я Інна Набок. і це свіженький огляд російської пропаганди, у якому я знову зібрала для вас найбільш абсурдні заяви бункерного, який заради моновистави виліз на публіку. Звісно, його посіпак, які продовжують відпрацьовувати криваві рублі. Ну і як же ж без них, без жителів -боліт, які продовжують нити та скиглити? Власне, з них і розпочну. Володимир Володимирович, Я Лосаковская Татьяна Ивановна, мать бойца с позывным Гудмин. Лосаковский Дмитрий Иванович. Дмитрий погиб в начале сентября месяца вместе со своим подразделением из 12 человек. Это событие подняло очень большую волну в средствах массовой информации. Было назначено в Министерстве обороны комиссия под руководством Герасимова, которые должны были полностью расследовать это событие. Я обращалась в Следственный комитет и к заместителю министра обороны Цивилевой. Пока что я никаких ответов не получила. Мне очень важно знать, почему такие высококлассные специалисты, которые на вес золота для воюющей стороны были посланы безоружными без снаряжения, без э, средств защиты на линию боевого соприкосновения, тот самый населенный пункт, за который командир полка Пузик отчитался несколько дней до этого, что он был взят. Эта ситуация не рядовая, не типичная, она постоянно происходит в очень многих подразделениях, чем очень славна э, Донецкая э, земля. И я бы хотела, чтобы все люди, которые причастны к этому, были не то чтобы наказаны, нет, чтобы они понесли ответственность за то, что произошло и происходит в войсках. Насправді, ось таких видео в социальных мережах хоть греблюгаты. А я от тільки дивуюся, невже вони реально думають, що в Кремлі от візьмуть і миттєво звернуть на них увагу? Тач хата там на них всіх хотіли? Хотіли і хочуть. И роблятся и далее. И не в Кремле. Мы жители сел э, Тимирязевская, поселка Ушта, поселка Нижний Склад, поселка Таяновский просим вашей помощи. Наши поселения присоединены к городу Томску с 2005 года. За ними закрепили название «Присоединенные территории». Нам пообещали все блага, комфорт, городской жизни. Но из городского у нас только налоги. Численность населения, проживающих на территории, более 7 тысяч человек мы оказались лишены транспортной доступности. Администрации города принято решение упразднить автобусный маршрут 36-37, который связывал наши поселки с центром города. Вместо него навязали укороченный автобусный маршрут, который в народе назвали вертушкой. Следует он до первой остановки города Томск, где людям приходится переш... пересаживаться на другие маршруты. Если раньше, чтобы доехать до центра города, мы оплачивали проезд 27 рублей, то сейчас мы платим 58. Интервал движения днем при морозе 10-20 градусов составляет от 40 минут. Попасть утром в переполненный автобус бывает невозможно. А ведь людям нужно на работу, на учебу. Неоднократные встречи с представителями администрации района и центром перевозок департамента результата не дали. А ведь мы всі граждане Росії. Ми голосуем за вас за партію Єдина Росія. Многие наши мужчины участвуют в СВО. Бо подивіться, як ті, хто спочатку буквально самі підставили своїх людей під обстріли і влізли в криваву бійню, тобто у повномасштабну війну, наслідок якої, до речі, розвалили вже і половину Курської області, тепер заявляють, що допомагати постраждалим не будуть. що має бути постійний діалог. государство все сто процентов себя не возьмет. Мы не компенсируем разрушенную баню. Не потому, что мы не хотим этого сделать, а потому, что нам предстоит... Вы представьте, сколько сел, поселков, дорог, дорог всего уничтожены. Школы, больницы, поликлиники, магазины, аптеки, дома ваши. Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще и СВО продолжается. А СВО высокотехничное. Нам над землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд Стоит денег. Значит, это все идет из бюджета. И при этом нам надо продолжать здесь жить. Значит, и при этом мы, никто с нас не снимает других социальных обязательств. И при этом нам надо пенсию платить, зарплаты платить, строить продолжать, Нет, дороги ну, убирать. Правильно. Я просто к тому, что мы все должны быть друг другу вот, честны. все, все. Ну, все вместе мы все должны. А не так, что получается, вот вы говорите компенсировать баню не баню там что-то летнюю кухню Ну, а почему я должна лишиться этого вот у меня лично муж пахал всю жизнь я вам отвечу ну нет я вам отвечу лишиться я вам отвечу вот я вам отвечу вот даже курс, он живет своей жизнью вообще ни ни о чем не не парится не думает знаете, мы сейчас Как своими... многие сравнивают с Великой Отечественной войной, значит, там были все вместе. А, а здесь мы только Суджанский район, но... пострадавшие остальные живут в своей жизни. Во-первых, я с во во не соглашусь. И понятно, что люди, которые не оказались в таких условиях, как вы, не могут это прочувствовать полностью. А -а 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 -а. Но сказать, что все живут своей жизнью, ну, не все. Нет. значит, неправда. Нет. Не как видите, губернатор Курской области прямым текстом вот так вот просто и прямисенько пояснил местным жителям, которые пострадали от войны на территории Российской Федерации, что... держава не компенсуватиме їм збитки від цієї війни, бо що правильно грошей немає. Вірніше вони є, але вони потрібні Путіну на війну. Бо приміром лише в п'ятницю вранці на черговий удар по Києву Кремль витратив десятки мільярдів рублів. І пропагандасти, звісно, в екстазі від останніх ударів по Україні, які від заяв Путіна до речі, тож звісно, оминути їхній шабаш у московських студіях. Я теж не можу. NBC издание по поводу дуэли специально посмотрела, что они пишут. Он, NBC-шник же задавал вопрос, что Путин пошутил. Нет. Тебе показал, что он пошутил? Нет. И мне не показал, что он пошутил. Более того, он же нам сказал, что он стал гораздо меньше шутить. Мне кажется, а, что это вообще а был не ощущаю? тот случай, когда он... Нет, пошутил. если не хотят Киев, то, пожалуйста, да. можем Нью-Йорк. Дуэли это прекрасная наша вообще-то... Ну, может, не такая прекрасная, но, тем не менее, традиция. исторически нам свойственная офицерская дворянская традиция. Почему нет? Я думаю, что он совершенно не шутил. Им нужно как-то дать заднюю, естественно, они будут давать заднюю. И вот они опять, как мы уже выяснили, мастырят нарратив, да? говоря языком не плаката. Что, дескать, он пошутил, но это серьезно воспринимать не будем. Но это не так. По поводу... Нет, но если они стесняются выбрать цель, давайте мы выберем. Да. По поводу переговоров. Там вот они тоже жив. бесконечно пишут. Лондон, Париж. Бесконечно пишут переговоры, переговоры, переговоры. Так как будто эти переговоры. Нам нужны. Да, нам нужны. Как будто мы на них уже согласились, как будто мы где-то заявили, что мы ведем переговоры, или мы какие-то условия или что-то. На мой вкус сначала переговоры а потом переговоры. Мне нравится такой подсказка. Правда же? Ну, Они бы обсто... за генерала это... Кириллова не ответили. Вот я про это и говорю. Это в идеальном мире сначала приговоры, потом переговоры. Но ну, в чуть менее идеальном мире хорошо сначала переговоры, но потом приговоры все равно. Нет, сначала все равно орешник. Да, орешник было бы неплохо. Очень интересно, что они будут завтра писать еще про эту дуру. Ну, им еще надо эту ночь пережить. Проживаем! Бо більше, навіть після найтемнішої ночі обов'язково настає світанок. І якби ви, московити, не намагалися своїм арішніком, вочевидь, з похмілля від баярішніка, нас залякати нічого не вийде. Бо сміється той, хто сміється останній висунені нанесен ракетний удар по городу Рильську. Українські націоналісти сознательно вибирають своїми цілями мирні об'єкт обік соціального назначення. Нахожусь в Москве на заседании Госсовета, сразу после его завершения выдвинусь в сторону Рыльска. Сейчас на место мной уже направлен исполняющий обязанности председателя правительства Алексей Дедов, его заместители. Работают на месте все оперативные, все аварийные и тревожные службы. Работает МЧС. Вся необходимая помощь семьям пострадавших, самим пострадавшим со стороны правительства Курской области будет оказана. Никто не останется один на один со своей бедой упала. А что наши? Не машина, машину. Вот машины, видишь? А что? Вот построился, видишь? Нет. Разбе блин било это общежитие. Какие это? Глянь тут что вы. Глянь на дороге. Нет. Машину. Ни одной! их. Мама родная, дед, поехали, дед, поехали. Цікаво от тільки тепер, а від ось таких відео, які я зараз покажу, пропагандистам теж так само весело і смішно. Клан. Ні, пока все правильно нікого нету. Нет, пока нет, там никого нету. В здании никого нет. Никого не Только было проверили, да, ребята еще там все вышли. В здании никого нету. У увезли, один был увезли. Один был увезли. Один в машине стоит, бронированный. Что там есть? выдача. Пацаны, говорите, что помочь надо? Да мы сами вот сейчас. Да я понимаю. Военный. Вот сюда здесь он старший. Кто сюда не проходит? Все. Все поняли. Ой, забула, воныш, это не покажут, якито. На сегодняшний день вы сами прекрасно видите, что с каждым годом все хуже и хуже, хуже и хуже. Цены растут, с работами проблема, с кадрами проблема, с международными там отношениями и всеми остальными тоже проблемы. Вот, значит, пенсионный возраст подняли, ЖКХ поднимают платы за квартиру, то есть сами цены на квартиру вообще какие-то нереальные. Ну как эта коморка может стоить, вот эта бетонная, там несколько чего-то, там квадратов 17, стоит там 2 миллиона или еще что-то. Но ну, у нас что, люди получают по э, полмиллиона зарплату, что ли? Но это так смотреть обидно, как наше государство уничтожает на наших глазах, а мы типа такие, ну да, вот так вот это все. Ну реально, это стрёмная тема во всем. И самое, что интересное, как бы общество не падает духом, так скажем, надеется на лучшее, но это самообман и самоуспокаивание, что типа сейчас будет лучше, что может быть там кто-то чего-то придет, ничего этого не будет и никто не придет. Але на том месте Вны продолжает заявлять Далее без комментариев. Тема поддержки и защиты семьи, ее ценностей, престижа, статуса имеют, безусловно, неприходящий характер. Они являются главными, опорными в решении демографических проблем на поколения вперед, при поиске ответов на сложнейшие вызовы, стоящие перед нами в этой сфере. А вы снова І вони і їхня недофедерація не мають права на існування поруч з нами та поруч з цивілізованими країнами світу. Тому нам з вами своє робити. А це означає підтримувати збройні сили України і, звісно, допомагати їм вибивати усю цю рашистську нечисть з нашої землі. І дякую вам, що дивитеся, і за зворотній зв'язок. Разом руйнувати фейки російської пропаганди набагато легше. Підписуйтеся на канал, залишайте коментарі під цим випуском. Та, звісно, не забувайте про в. Подобайки нагадую, з вами була я інна на набок. Бережіть себе, бережіть Україну. Ми обов'язково вистоїмо. Тож до зустрічі.